Давайте подводить итоги. Из недостатков, по нашему мнению, стальной патрубок дымохода. Хотелось бы, чтобы он был выполнен из чугуна. И отсутствие регулировки подачи воздуха на вторичный дожиг. Это бы улучшило герметичность печи и позволило бы лучше регулировать горение. Теперь из того, что нам понравилось. Восьмигранная форма, позволяющая поставить печь как в угол, так и к стене. Интересное оформление боковых металлических рамок. Большая призматическая дверца с защитой от провисания. Ну и хорошее соотношение цены, качества и производительности. А стоимость на этот отопительный прибор вы можете увидеть по ссылке в описании. С вами была сеть печных магазинов «Про Камины». Подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про колокольчики. С теплом для вас, Владислав.